Собачка хороша, Собачка. Вот это наша охрана здесь. Сейчас, иду. Охрана, стоят охрана. Вот Серега идет. Это тоже наша охрана. Пойдем, солнце мое. Опять машины. Наташа, Серега. Да ну, там мушки. А где кошка? Куда ушла? Так, выход на пирс. Место для курения. Вот такие вот беседки, это везде место для курения. В домиках курить запрещено. Штраф 1000 рублей. Вер, ты скажи мне, честно, вы правда на озеро собираетесь? Да. Ты только мне веришь? Они Я никому из вас не хотят верю. получить все 33 удовольствия. Верить Баркиным это как тяжело для меня. Она и одни и те же, они что один, что другой. Пойду поснимаю Обманут. стояночку. Лодочную. 1, 2, 3 лодочка.